Всем здравствуйте. Села однажды бабочка-однодневка на листок многолетней брусники и начала восторгаться всем тем, что увидела. Как прекрасен этот мир! Какое солнышко доброе и ласковое! А какая роса! Никакие самоцветы в мире не сравнятся с их красотой! А какой зеленый луг! Какое небо синее! У меня нет слов, чтобы выразить всю красоту, которую я вижу. Слава Богу, что я все это увидела. Брусника, слушая это, вдруг поняла, что за столько лет своей жизни она не замечала вот этой красоты вокруг. Она вздохнула и сказала бабочке: «Ничего, завтра ты уже этого ничего не увидишь. Ты к этому привыкнешь». На что бабочка ответила: «Завтра для меня не будет». Она вздохнула и навсегда закрыла глаза. И брусника с болью и печалью поняла одну вещь, что она за столько лет не увидела и не поняла всего того, что смогла увидеть и понять и оценить бабочка за один единственный день. Хорошая притча. Всего доброго.